Меж скал отвесных гибельным проливам, в скорлупке утлой и ветрил тонет, влекусь за песню сладостной во след себе на горе по волнам бурливым. Желанием пылким дерзостным порывам я отдан произволу злейших бед, покорству я ему себе во вред, не властен следовать путем счастливым. Я вижу кости белые на дне, я слышу вопли терпящих крушенье, и рокот бури яростней вдвойне, и уповать не смею на спасенье. Везде опасность угрожает мне, страх погубен и тщетно дерзновенье.